А есть у меня проблема, которая мне дискомфорт делает, я себя с ней неуверенно чувствую. Хочется, как говорится, избавиться от этого, чтобы легче было жить. Здравствуйте, меня зовут Ольга. Пришла к вам, очень приятно, с такой проблемой, мучает храп. Хотелось бы... Я готова была услышать о любой проблеме. Но не от молодой, интересной женщины услышать проблему храпа. Есть такая, да, неловко мне, уже конечно. даже проблему. Да, мучаю своих, мешаю им. Ну и с чем сравнивают они ваш храп? Как вы их будете? Резким. Ну, бывает такое, что даже я просыпаюсь. Бывает От собственного да. храпа? Бывает такое, что воздуха не хватает, как хрюшка, наверное, я не знаю. Аби висипатися, чоловік уже давно спить в іншій кімнаті. Поначалу как бы не сильно тревожило, а потом просто понимаешь, если первый не заснешь, я терплю просто. Любит, уважает, и дочку обожает. Но терпение может когда-то закончиться у мужа. Это может пойти в совсем другое русло. Не хочется доводить до развода. Но он так вот не жаловался, он как-то так это деликатно, он понимал, что это, ну, говорит уже, давай что-то с этим делать, потому что, ну, уже сильно. Покупали мы специально лекарства, но ничего не давало. Никакого улучшения никакого не было. Хропіння посилилося саме після того, як Оля набрала вагу. Декрет закончился, сейчас как бы на дому работаю. По профессии архитектор-дизайнер. Мои проекты строятся. Не так часто, как бы хотелось, но 3 штуки точно уже стоит дома. Потом, получается, возвышенность, ваша спальня как бы тоже как бы акцент идет на ваш дом. А там аккуратненько зашить и потом уже по факту смотреть. Народження дитини, неправильне харчування, робота архітектором на дому тільки сприяють набиранню ваги, і чоловіка це вже не влаштовує. Меня она устраивала такая, как она была, когда мы встретились. Она была в тонусе. Как родила ребенка, так с этого момента, собственно, и пошло это все. Давай на выходных пойдем в лес погуляем. Манечку покатаем. Мимо там прохожу чайку попить на кухне и смотрю, как она с усердием что-нибудь такое очень вкусненькое лопает и, ну, не замечает. Я ей говорю, ты же хочешь одеть вот такое красивое платьишко. Если ты его действительно хочешь одеть, может, стоит что-то менять. Она же взрослый человек, я не могу ей указать. Я просто намекаю на эту проблему. Она должна сама понимать, что ей делать. Ну вот сейчас, честно говоря, стало больше, немножко разъелась. Сейчас ест больше, чем раньше. Олечка, а вы пробовали потерять немножко в весе, скажем так? Пробовала, но все равно немножко вроде бы меньше, но не намного. А до скольки вы худели? До каких килограмм? Это сложно даже сказать. Надо так вспомнить хорошенько. Вы рассчитываете на то, что выпьете одну таблетку, и все произойдет само по себе. А работа над собой? Да, работа над собой – это, конечно, большая работа. Вы проектируете. Что вы проектируете? Дома, коттеджи. Дома. А свою жизнь спроектировать правильно слабо? Не хватает Походу, сил? слабо, да. Я вот тоже начинала вот дневник похудения. Я как бы неделю делаю, а потом какие-то такие обстоятельства, что у меня не получается сделать. Мне не хватает времени. Потом снова вроде бы все, надо начинать. И уже вот целую неделю снова хочу начать делать, и как-то вот, наверное, силы воли не хватает. По мировой статистике разводятся 10% семей. Причиной, которую они называют храп. Вот Вы поэтому знакомы с такой статистикой? Не знакома, даже не хотела бы статистику знать, чтобы до этого не доводить. Я надеюсь, что когда сброшу лишний вес, ну, прилично, хотя бы 20 килограмм, то я перестану храпеть. Если я не перестану храпеть, то я боюсь, что у нас начнутся скандалы постоянно и может дойти до развода. А вы знаете даже, что храп, скажем, если его не коррегировать, со временем может привести к проблемам определенного характера, да? Ну, с да. дыханием и все. То есть такие вещи вас не пугают? Пугает, потому что было такое вот, спишь, чувствуешь, что вот в горле как-то все пересохло, и как будто как слипается что-то, и ты не хватает воздуха, начинаешь на полный воздух набирать, и этот хлопок такой, как храп, сильный получается. Ну вот, и может быть то, что, ну, можно и задохнуться, можем так сказать. Может То до есть этого появился дойти. и такой страшок? Конечно.
потому что если оно усиливается, это уже ненормально. Все-таки запомните, в вашем случае От меня много чего основная работа лежит на ваших плечах. А мы будем только наблюдать и коррегировать. Я за тем, согласна. как вам избавиться от вашего нюанса. До свидания. До Я свидания. буду рада увидеть вас в новом теле. Обещаю. Далі ми розкажемо, чому жінка хропить і що змінить легковажне ставлення Олі до своєї проблеми. Добрый вечер. Здравствуйте. Тим часом до Ольги прийшов незвичайний гість. По поводу проведения обследования. Експерт із Центру медицини сну. Да, ну давайте тогда обсудим проблему, которая Давайте. у нас имеется. Присутствуют какие-либо респираторные нарушения? Дыхание становится более слабое или вообще прекращается дыхание? Ну, как-то за собой сама не замечаю, но бывает такое, что сплю, потом как-то слышу такой звук, я как-то просыпаюсь. А Мгм. бывает такое, что спокойно, как-то так монотонно, бывает Мгм. резко. По всей видимости, можно предположить, что это неосложненный храп, однако для того, чтобы исключить все возможные моменты, необходимо провести углубленное исследование ночного сна, чтобы иметь объективную картинку. Для этого при помощи специальных датчиков в течение ночи запишем все параметры дыхания, а также запишем насыщение крови кислородом и пульс. Ользі встановлюють спеціальні пристрої, які впродовж ночі будуть записувати параметри її дихання. Нам потрібно встановити, наскільки важкий ступінь хропіння в Ольги, щоб жінка краще зрозуміла ризики. А ми обрали тактику лікування. Існує 3 ступеня хропіння: хропіння без наявності апної, зупинок дихання, хропіння і помірний ступінь апної від 5 до 20 зупинок впродовж години сну, хропіння і важкий ступінь апної більше 20 зупинок впродовж години сну. Завтра мы датчики снимем, расшифруем, и вы прибудете потом к нам на консультацию, где мы расскажем полностью о результатах и дадим все необходимые рекомендации. У сні регулярно хропить кожна 4-та людина. У чоловіків нічні апноє зустрічається у 20 разів частіше, ніж у жінок. Близько 2/3 серед цих хворих страждають на ожиріння. Поки готуються результати дослідження в центрі сну, Ольга прямує на консультацію до Лора. Здравствуйте. Да. Пройдем. Угу. Проходите. Присаживайтесь. Спасибо. Что вас беспокоит? Беспокоит храп. У вісні на тлі зниження м'язового тонусу за певних несприятливих умов може виникнути вібрація м'якого піднебіння, язичка або інших тканин глотки. Це і спричиняє характерний звук. Хорошо, давайте начнем осмотр. Слизистая оболочка гиперемирована, отекшая. Здесь точно так же. Проблем с ушами нету? Нет. Уши закладывает? Нет. Чому часто хроплять саме товстуни? Відповідь досить проста. Перше, чим товстіша шия, тим важче дихальним шляхам. Друге, у товстих людей нормального тонусу м'язів просто не буває. Це стосується і м'якого піднебіння. Первая проблема. Операція може підтягнути м'язи піднебіння і зменшити обсяг проблеми. Все. Ну что, вам показана операция. Пластика мягкого неба. Схоже, для Олі це вихід, та вона чомусь не рада. А без хирургии можно? Нет как-то? таблетки волшебные, чтобы от храпа спасти. Я считаю, что на данном этапе лучше, конечно, бороться с весом. Но если не получится, то, конечно, только операция поможет. Потому что у вас проблема храпа на уровне мягкого неба. Я вам желаю похудеть. Почула про операцію і одразу згадала про схуднення. Та чи зможе Оля схуднути? Адже мотивація в неї надто слабка. Та й схуднути хропунам важко. Хропіння – підступна проблема. Через те, що людина не висипається, в організмі не виробляються ферменти, які відповідають за обмін речовин. Людина починає набирати вагу, а це є одним з факторів хропіння. Таким чином, хворий потрапляє у замкнене коло. Після невтішних прогнозів у Лора Оля поспішає за результатами до центру сна. Що очікує на нашу героїню там, вона навіть боїться уявити. Вам как, сначала коротко или начать издалека? Правду. Правда. Тут у нас есть некоторые проблемы. У вас было 2 остановки дыхания в час.
Общее количество за ночь 20 остановок дыхания. Но я все-таки ставлю вам синдром обструктивного апноэ на легкая степень тяжести, преимущественно за счет гипопноя, без признаков гипоксии. То есть у меня вот эта причина храпа, она как бы из-за чего? Значит, Ольга, в вашем случае храп, скорее всего, обусловлен лишним весом и, возможно, какими-то нарушениями в структурах мягкого неба. Отже, у нашої пацієнтки вже є зупинки дихання, а їй ще немає і 30. Далі проблема буде тільки погіршуватися. Можливо, саме це стане мотивацією зайнятися собою. Людмила запросила її, аби визначитися з подальшим лікуванням. Рада вас видеть. Я тоже. Ну что, чем вы можете похвастаться на сегодняшний день? Похвастаться особо ничем. Но я вижу, вы прошли обследование. Есть, конечно, Да. проблемки. Кто нашел проблемки? Лор Так. и доктор, который обследует сон. Который занимался сном. Да, да. И какую проблему нашел? Предложил оперировать, но говорю, а можно попробовать что-то другое, чтобы уменьшить свою массу тела. Он говорит, попробуйте. Похудеть, мягко Да, говоря. Ну и к какому методу лечения вы склоняетесь? Ну, склоняюсь скинуть максимально вес. А как операция? Но операция в крайний случай. Если вы не начнете работать с весом, если вы не начнете худеть, ну, я сомневаюсь даже, что операция в таком случае даст Поможет. тот результат, который вы хотите. Но вот самостоятельно тяжело, конечно, худать. Мы даже готовы вам помочь правильно худеть. Я очень рада это услышать. Значит, Олечка, в следующий раз мы встречаемся для подведения итогов. И я вижу совершенно другую женщину, которая рассказывает, что она уже по ночам не храпит. Я согласна на это. Договорились? Да. Ну, тогда за спокойный сон. Вам в добрый час. Все, спасибо. Удачи До вам. свидания. Всего доброго. Ольга відмовилася від операції, тому з цієї хвилини жінка починає активно боротися з зайвою вагою. Чи вдасться героїні побороти власну лінь та досягти результату? Здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Роман, я буду Меня вашим Ольга. тренером. Очень приятно. Как ваше настроение? Боевое. Ну что, не будем терять времени, будем Давайте. заниматься? Хорошо, пожалуйста, на беговую дорожку. Старт. Дорожка начинает движение. Спинку держим ровненько, дыхание равномерное. Ну что ж, я буду периодически подходить, проверять вас. Хорошо. До речі, схуднення за допомогою дієти і спорту може допомогти з хропінням не тільки Олі. І ще рекомендують відмовитися від куріння, алкоголю, снодійних засобів. Выше. 7. Відмова Ольги від операції не безпідставна. Післяопераційний період достатньо болісний. Також існує ризик ускладнень. Хоча тішить ефективність – 75% гарантії, що хропіння лишиться у минулому. Проте Ольга обрала інший шлях. Ну что, устали? Очень. Ну и так у нас будет с вами на протяжении всего времени, пока мы не достигнем результата. Будем стараться. Оля прислухалася до рекомендацій тренера та вирушила за продуктами. 45. Можно 2 огурчика, 1 перчик, помидорка где-то 6 штучек. Мягенький, хороший. Скинуті 20 кілограмів не тільки позбавили жінку хропіння, але допомогли налагодити стосунки з чоловіком. Мы спим в одной комнате, и она меня ночью практически не беспокоит. Я свою жену люблю, я ей всегда горжусь. В данном моменте вообще все плюс. Один только плюс складывается. Теперь хоть можно долго играться, задышки нету. Чувствуешь себя пушинкой. Вот скажите мне, если я помню, вначале разговор шел о том, либо вы занимаетесь собой, либо мы делаем операцию. Да. Вы выбрали Собой заняться. сложный путь, но достаточно эффективный. Вы не пожалели о своем Нет, решении? совершенно не пожалела. Я очень довольна, что попала к вам, потому что оно того стоит. И работать над собой, верить в себя, и поэтому результат не стал себе долго ждать. Но я вас настоятельно хочу предупредить. Внимательно слушаю. Как фея Золушка, запомни, если ты до 12 не вернешься домой, то все обратно превратится в тыкву, Да. в мышей, и все всё труды остальное. будут тщетны. Поэтому
Это должно для вас стать новым образом жизни. Я очень рада, что вы получили хороший результат. Я уверена на 200%. За счет того, что вы потеряли эти 20 килограмм, вы стали здоровее. Вы можете спокойно спать. Пусть вам снятся сладкие сны. Удачи вам. Спасибо вам большое. Ну, дайте я полюбуюсь, полюбуюсь. Замечательно. Спасибо Я вам вас большое. поздравляю. Вам это удалось. Удачи Спасибо вам большое. До Всего свидания. доброго. Приклад Ольги доводить, здоровий спосіб життя може впоратися з багатьма проблемами.